Сложно поверить, что Амит Патель, бывший врач скорой, тяжело болен. Лишь когда видишь у его ног служебную собаку, то понимаешь, проблема мужчины весьма непроста. Амит лишился зрения 5 лет назад. Мужчина практически полностью ослеп из-за болезни под названием кератоконус. Сложно представить, что чувствовал Патель, когда его жизнь постепенно погружалась во мрак. К счастью, родственники и жена всячески поддерживали мужчину. Сегодня свыкшийся со своим положением Амит уже не боится отправиться куда-то без других людей. Вот только теперь бок о бок с ним постоянно находится собака-поводырь по имени Кика. Далеко не каждый пес может быть поводырем. Среди этих ответственных собак больше всего ротвейлеров, лабрадоров и немецких овчарок. Люди понимают, что без поводырей слепые как без рук, поэтому запреты на присутствие животных в транспорте или местах общественного питания на них часто не распространяются. Однако люди, увы, бывают разными. Чтобы показать миру, как приходится жить слепым, Амин запустил необычный проект. Жена бывшего врача прикрепила на попону его собаки камеру GoPro. Благодаря тому, что окружающие редко обращают внимание на объектив, супругам Патель удалось запечатлеть массу отвратительных картин. Оказывается, завидев поблизости слепого, многие понимают, можно творить гнусности безнаказанно. Кика – одна из немногих собак-поводырей, обученных сопровождать хозяев на эскалаторе. Однако в очереди к эскалатору находятся люди, которых возмущает собака у ног хозяина. Даже понимая, что владелец пса слеп, они начинают бить животное сумками и зонтами или проталкиваться мимо Кики. Это сильно нервирует поводыря, а вместе с собакой напрягается и Амин. Был момент, когда к мужчине обратилась незнакомка, потребовав извинений за то, что тот перегородил собакой проход. Амин напрямую спросил, надо ли ему извиниться за свою слепоту. Самое страшное, что незнакомка ответила утвердительно. Этот случай, безусловно, был самым показательным, но далеко не единственным. Так, например, люди предпочитают поставить на сиденье в общественном транспорте сумку вместо того, чтобы дать сесть слепому. Недуг Амина не дает мужчине понять, кто к нему обращается. Незнакомцы часто поливают его бранью и высказывают бедолаге массу претензий. То, что Патель прекрасно их слышит и может ответить, не останавливает хамов. Отвратительно относятся к мужчине не только прохожие, но и люди, которым по роду службы нужно было бы ему помочь. Слепой также неодобрительно отзывается о незнакомцах, лезущих к собаке-поводырю без его разрешения. Такие действия пугают Кику, заставляют ее волноваться. А ведь от пса зачастую зависит жизнь Амина. Мужчина вспоминает, как собака оттолкнула его от внезапно выехавшей на красный свет машины. К счастью, Кика почти не пострадала. Автомобиль слегка задел поводыря крылом по носу, и уже через 3 дня собака снова смогла исполнять свои обязанности. Ниже ты сможешь увидеть один из снятых Амином роликов. По словам мужчины, он вежливо обратился к работникам станции за помощью, но потом целых 5 минут ждал, пока те соизволят ответить. А ведь все это время они прекрасно видели слепого мужчину и ничего не предпринимали. Амину пришлось повысить голос, чтобы работники хотя бы обратили на него внимание. Да уж, не просто приходится слепому человеку на оживленных улицах. Все, впрочем, могло быть куда лучше, если бы люди вели себя как положено людям, а не пользовались беззащитностью ближнего своего. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.